Добро пожаловать на наш канал. С вами Ангелина Кедрова. Дом в лесу у нас. Хочу вам показать сегодня, какое отопление у нас в доме. Это вот веранда. Веранда без отопления. Здесь такой бак у нас. Вот этого полбака хватает на вечером. Полбака в камин и электробатареи. Сейчас покажу вам. Тут такая у меня шуба безрукавка. Когда морозы, на любую куртку одел, и все, тепло. Заходим в дом. Так. Кухня вот без батареи. В кухне, в принципе, то духовка, то печка работает. Нет необходимости. Под окном батареи нет. Вот, в кухне под окошком батарею мы не стали ставить. Дальше спальня. И вот пошла первая батарея. Финские батареи покупали в Икее. Так, нужно взять фонарик, показать. Значит, там 6 позиций. Ну вот в такую погоду, как сегодня, -3. Снежок сыпет тихонечко такой. Нет необходимости включать на 4, там на 6. Мы даже 4 включали иногда, а вот 5, 6 ни разу не включали, нет необходимости. Это я сегодня в таком сарафанчике, в тепленьком. Племяшка подарила, Катюшка. Привет. В Москве у меня племяшка с семьей. У нас и племянница Катя, и невестка Катя. Девчонки, привет-привет. Вот такие у меня гетры модные с белыми мишками. Ну так вот, про отопление. Значит, батарея финская раз под одним окном. В спальне. Сейчас возьму фонарик. Так. В спальне. У нас вот вторая спальня. Вот она батарея. Сейчас покажу. На улице снежок какой метет. Машинёшку нашу бедную замело совсем. Без гаража, без навеса. Надо что-то будет здесь делать такое. Все в раздумье. ТМ покупать или нет для машины. У нас еще, видите, новогодние шарики висят. Елочные. Так вот, ТМ для машины. Все не знаем, покупать. Нет, кто если пользовался. Удобно. Оправдывает себя. Расскажите, посоветуйте. Уже специальное видео сняли. Так, чехол ТЭН на машину брать или нет? Откликнитесь, будет здорово. Мы мнение услышим. Итак, вот батареи. Так, так, нельзя, засвечивает, наверное, да? Угу. Так, на 2
батарея. Как же мне вам показать? Вот тройка, а сейчас стоит на двойке. Вот там рисочка такая, и на двоечке батарея. На тройку не включаем. Ну, включаем иногда, когда, допустим, -7 днем включаем на тройку, не топится камин. А вечером, когда топим камин, то буквально половина зеленого бака, то мы включаем опять на двойку. И на ночь на двойку включаем. Вот он, каминчик наш. Здесь. Вот вчера мы топили. Тепленький до сих пор камин. Так вот, в Икее покупали эти финские батареи. 12 лет мы уже пользуемся. Не нарадуемся. Бусечка, привет. Буся, Буся, скажи привет. Бусик, скажи, малыш, привет. Говорящая кошка Буся. А, маленькая наша. Ой, как хорошо напротив каминчика, да, до сих пор каминчик тепленький. Угу. Так, вот, правильно. Бусина любимое местечко возле камина. Да, и, в общем-то, во всем доме тепло. Сейчас покажу, сколько градусов. Так, в зале батарея за диваном. Вторая, длинная, прям такая длиннючая. Тоже она, вот она, батарея на тройке. Вот единственное в зале на тройке, потому что в кухне нет батареи. И мы не трогаем. Она у нас на тройке работает. О, Господи, что тут? Задеваем. Так, тихо. Ну, вот она такая длинная батарея. Вон она. Подсветить хочу. Вон она. Батарея. Так. Так, это то, что в комнатах батареи. Дальше идет в ванне. Дом со всеми удобствами. Дом в лесу со всеми удобствами. Сейчас такие технологии, что и горячая вода у нас, и холодная. Потом про воду отдельно расскажу, какой у нас здесь стоит. Вот видите, на 43 градуса, там за занавесочкой. Так, котел, что ли? Котел. Так, отопление в ванне вот такое. Хватает вполне. Вот змеевик такой. Так, это в ванне. Туалет. Тоже все удобства. Вон она батарея за унитазом. Вот тоже все удобства. На кнопочку нажали. Нет проблем. Так. Так вот. Финские батареи. В 2010 году мы их купили в Икее в Краснодаре. И тащили с собой, везли сюда, хотя мы живем буквально в 1,5-2 километра от границы, от финской. Ну, здесь Икеи нету, поэтому везли из Краснодара. В Петрозаводске, наверное, есть Икея. Так, хочу показать здесь на двоечке у нас, да? Но не получается никак показать. Засвечивает. Вот, на двойке. До двойки рисочка. Всего 6 позиций, уже сказала. Значит, хватает тепла выше крыши. Никакие теплые полы не делаем. У соседей теплые полы. А нам вот этих батарей просто удовольствие одно. Такой переключатель здесь. Кнопочка. Сейчас попробую тоже показать. Вот так. Они сами включаются, выключаются. Вот раз. Вот я нажала на кнопочку. Так. Выключила.
Вот так включила. Угу. Так. Ну, вот отопление такое у нас. Дом на скале. Это когда делали скважину, то 51 метр до воды. Шунгитовый, такая шунгитовый камень, источник. У нас здесь рядом шунгитовый. И вот дом стоит на фундаменте, но еще и тут такое, как скалка каменная, как скала, что ли. Вот. На всякий случай все равно ставили на фундамент. Вот такие технологии. Батареи очень рекомендуем. Уже 12 лет получается. Сколько? 10 лет, да? 10 лет мы пользуемся этими батареями финскими. И очень довольны. Вот так, заходите на наш канал. Сейчас еще вот что расскажу интересное. Еще расскажу. Я думала, что будет, может быть, как-то так прохладно от пола. Полы не теплые. И у нас, значит, получается здесь матрасы. Вот кровать, да, деревянные матрасы. Я положила одеяло. Специально такое толстое одеяло, пуховое, под вот этими матрасами белыми. А поскольку они были два матраса соединены, вернее, не были соединены, вот два белых матраса, и когда мы ложились, то вот так образовывалась щель. Ну, думаю, будет холодно, будет туда поддувать немножко, поэтому под одеялами пуховое, под матрасами этими белыми пуховое одеяло, а сверху потом купила все-таки вот такой топпер. Очень хорошая вещь. Если что, ребята, имейте в виду, приобретайте матрас топпер. Аскона, кстати, делает. Тоже везли из Краснодара. Когда туда приезжаем, там уже делаем такие большие какие-то покупки того, чего здесь не находим. Но сейчас-то вообще можно, наверное, заказывать в интернет-магазинах. Так вот, вот этот матрас, я забыла, что у нас кровать 1,60 м, и взяла матрас 1,80 м, а не 1,60 м. Но и оказалось даже хорошо, потому что плотно, вот, прилегает, плотно. Сейчас покажу. Нету у стены никакой щелки. Вот плотно прям до самой стены этот матрас топпер доходит. Ну и здесь немножечко так он, немножко он так свисает чуть-чуть, сантиметров на 5, и ничего страшного. Ну вот, то есть и с постелями так у нас хорошо, тепло, хотя нет теплого пола. Кстати, еще продемонстрирую вам вот эти простыни. Брала, значит, брала в магазине Светофор, появились такие магазины, пакистанские простыни на резинке. Имейте в виду, очень хорошая вещь, даже 1,60 м, получилось на 1,80 м. Нормально подошла простыня, вот она на резинке, пакистанская, поплин, великолепное качество. А у меня вот такой красивый комплект сатиновый, ну и простыночка сатиновый, вот такой комплект постельный. Я люблю белое с золотом, люблю красное с золотом, особенно когда на Рождество, на Новый год, ну вообще красный цвет зимой согревает здесь, когда мороз на улице. Вот, и вот к этому как раз подошло комплекту. Подошла эта простыня, просто прям как родная. По цвету подошла. Вот они на резинке. Такие продаются, там что-то 380 рублей, по-моему. И такую же я взяла показать вам
такая же голубая, и она с переходом бирюзовая с голубой. Вот она такая же, это же простыня пакистанская в светофоре. Очень хорошая вещь. Вот резинка, пожалуйста. И даже я говорю, что 1,60 м на 2, а у меня матрас топпер толщиной 8, по-моему, сантиметров здесь или 10. Значит, подошло на вот этот топпер, который 1,80 м на 2. Ну, вот такие хозяйственные какие-то дела интересные. Пригодятся кому-то. Послушайте. И сами, может быть, приобретете, послушав мой рассказ. Заходите на наш канал. Благодарим за просмотр. Подписывайтесь. Вот. Удачи, удачи, удачи. Всего доброго.